Я продолжаю писать карту дня на 28 июля на пятницу. Смотрим следующие 6 знаков зодиака. Это у нас будут весы, скорпионы, стрельцы, козероги, водолеи и рыбки. Если вы свой знак не услышали среди названных, тогда вам нужна первая часть. Как ее найти? Очень легко. Всегда внизу под видео здесь я оставляю для вас ссылочку на первую часть. Ну или заходите на канал Мой Таро Дома, да, то есть там тоже вы легко найдете. Это видео будет одно из первых. Так, смотрим весы. 28 июля, пятница. Какие будут события? Покажите мне. Что ждет весов? Змея выпадает. Завистники, злые языки. Угу. Общение, разговор, деловой. То есть это кто-то, возможно, на работе. Конверт, получение информации, новости, документа. Да, то есть тут в разговоре можете что-то для себя получить. Успех. Общение с друзьями, подружками, друзьями. Застолье. Либо здесь еще, смотрите, могла быть удача, подкова. Можно или удачу, или бокал. Ну, я бокал видела, оставляю его. Застолье обозначает праздник. Если вы увидели удачу первую, тогда у вас удача проиграется. А застолья нет. Интимная связь, кровать. Корона. Общение с какими-то влиятельными людьми, очень важными. Может быть, у вас кто-то из друзей такой, да, в короне, представитель закона, власти. Там полицейский, судья, может быть, адвокат, врач, учитель, человек. Так, смотрим, что получается. Цыпленка нельзя. Здесь нет, нет. Печаль, смотрите, есть еще. Да, то есть рядом со змеей ложится печаль. Сильные разочарования, да, то есть эта змея больно ужалит, доставит вам разочарование. Угу, здесь нет. Получается, будьте готовы к тому, что с утра на вашем пути встретится змея, ну, то есть вы будете разочарованы после встречи с ней. Дальше будет деловой разговор, получение чего-то, успех, общение с друзьями, застолье, интимная связь и общение с каким-то влиятельным человеком. Возможно, здесь разговор вот этот деловой будет с ним или с ней. Да, то есть может быть так. Ну вот такой день. Да, то есть день, в принципе, неплохой, есть много хороших событий, но есть предупреждение о том, что вот после общения с каким-то нехорошим человеком, да, то есть вы будете сильно расстроены. Благодарю вас за внимание. Я перехожу дальше к скорпиончикам. Так, сейчас мы здесь все вернем на свои места и будем смотреть, что у скорпионов. Так, поехали. Скорпиончики, 28 июля. Пятница, события дня. Скорпионы. Хорошие новости. Хорошо. Ключ. Все в ваших руках. В этот день перед вами открыты все двери. А вот все, что задумаете, все будет легко удаваться, получаться.
Ну, проверим еще горизонтали, вертикали. Что-то я у вас тут маловато событий нашла. Ну, еще рыба есть. Хитрость, обман. Угу. А вот еще есть книга. Пропустила, видите? Книга посещения госучреждения. Так, значит, смотрим, что я нашла. Я нашла у вас в этот день хорошие новости, открытые двери возможности, особенно вот если касательно госучреждения. Например, надо пойти в налоговую, в больницу, да, то есть в суд, решить какие-то вопросы административного характера, да, то есть то вот тут все должно получаться по ключику. Но есть также предупреждение рыба. Рыба — это всегда какие-то манипуляции, хитрости, обман, да, то есть когда вас пытаются заманить в сети. Поэтому будьте осторожны. Возможно, вот в казенном доме будут делать какие-то сильно выгодные предложения, но опять же рыба говорит, что это обман. Так что, если что, все перепроверяйте. Никому не доверяйте в этот день. Благодарю за внимание. Перехожу дальше к стрельцам. Смотрим стрельцы. 28 июля. Пятница. Стрельцы. События дня. Стрельцы. Нерешенный вопрос. Мешок с деньгами. Хорошие новости. Застолье. Неприятность. Ну, здесь я не вижу. Периметр не нашла совпадения. Получается, 5 событий я у вас увидела. Первое. Нерешенный вопрос. Может быть, в пятницу. И ножнички не выпали, видите? Не решится, но уже вы в одном шаге. Он уже по периметру выпал. Да, то есть вы в одном шаге от решения этого вопроса. Может быть, вот в начале следующей недели. Дальше. В этот день хорошие новости. В этот день могут быть расходы у вас. Мешок часто расходы показывает. Ну, может быть, у кого-то повезет, да, проиграться как доход. Но чаще это расходы. Застолье. Возможно, вот расходы на застолье. И неприятность. Но опять же, тут, может быть, это какая-то другая неприятность, а может быть, неприятность то, что не решится вопрос. Тут сложно сказать по событиям, как они себя проявят. Ну, вот такая информация для вас. То есть, видите, есть хорошие, да, то есть события, но есть и не очень. 50 на 50 такой денечек. Смотрим дальше. Козероги. Козерожки. Двадцать 28 июля. События дня для козерогов.
любовь у вас будет, козерожки. Приглашение. Может быть, любимый человек куда-то вас пригласит, позовет. Шарики нельзя. Подарок. Успех. Якорь. Ну, по якорю, скорее всего, что вы долго проведете много времени в каком-то месте. Может быть, туда, где вас пригласят, там будете долго. Время нельзя. Угу. Нерешенный вопрос еще вот пропустила. Дорога. Ну, видите, якорь подтверждает, что да, то есть дорога и приезд, прибытие. Корона. Общение с влиятельным человеком. Возможно, вот это общение не принесет никаких результатов. Вопрос не решен, показывает. И еще может быть какая-то тайная встреча в этот день. Так, и проверяем еще с вами. Яблоко нельзя. Угу. Горизонтали, вертикали нет. Значит, смотрим, козероги. Получается, все хорошо в личной жизни, любовь, приглашение, поездка, подарок, прибытие куда-то в этот день. Успех, то есть в одном деле вас ждет успех, в другом деле вас ждет нерешение вопроса. Потом тут, видите, будет два события, одно будет удачное, а другое нет. И ножницы не совпали, да, то есть если бы совпали ножницы, вот если бы эти два события поменялись местами, да, две карты, и дерево не совпало, да, то есть тогда было бы решение вопроса. То есть пока этот вопрос не решается, потому что что-то мешает, да, есть какие-то преграды. Дальше тайная встреча еще и общение с влиятельным человеком. Возможно, тайная встреча с вот этим человеком. Для решения вопроса, но все равно даже этот человек не может помочь пока. Так что вот такая информация для вас. Если вдруг что-то решаться не будет, не переживайте. Уже вот скоро эти преграды уберутся, да, то есть и вопрос решится. Смотрим дальше. Дальше у нас идут водолеи. Водолей. 28 июля. Смотрим, что вам этот день приготовил. 28 июля. События дня для водолеев. Угу. Обман. Маска. Тайная встреча. Обман, тайная встреча. Разочарование. Печаль. Печаль из-за обмана, может быть. Маска показывает, что маски с людей срываются, да, то есть вы видите их истинные лица. Слезы. Ну, такой денек, конечно, не очень.
Конвертик нельзя. Здесь нет и здесь нет. Ну вот 4 события, и все такие, знаете, вот 3 минус, а одно такое, ну тоже не плюс, да, то есть плюсом его сложно назвать. Однозначно будет обман. То есть тут либо вы кого-то обманываете, может быть, вы в тайне встречаетесь, да, то есть и обман с вашей стороны, вы одеваете маску. Может быть, вас обманывают. Да, люди ходят в масках, не показывают свое лицо. Но маски срываются. Поэтому, если вы собираетесь с кем-то в тайне встретиться, то маска показывает, да, что это, ну, эта встреча выйдет наружу, другой человек узнает, от кого вы будете скрывать. Ну и, возможно, разочарование, слезы, да, то есть разборка. Это одна сторона. Ну или с другой стороны, да, то есть если здесь обманывали вас, то точно так же. Правда вскрывается, это вас разочаровывает, конечно, обидно, но уж как есть. Так что вот такой денек у вас. Будут открываться какие-то тайны, срываться маски у вас в пятницу. Благодарю за внимание. Ну, с другой стороны, лучше всегда знать правду, правильно, чем ходить, да, в дураках. Поэтому лучше так. Благодарю за внимание. Перехожу к рыбкам. 28 июля, пятница, рыбки. Покажите мне события для рыбок. Солнышко. Это у нас радость, хорошее настроение. Ну, у вас будет. Дорога, может быть, в пятницу поездка. Может быть, какая-то дорога, да, которую вы долго ждали, хотели поехать. Исполнение желания. Цветок. Приятные эмоции. Тоже цветок может еще показывать. Тайное свидание, встреча. Печаль. Колодец. Непонятно. Но опять же, печаль может быть как-то связана с этой тайной встречей. Подарок. В общем, смотрите, у вас 4 очень классных события, да, вот эти, и 2 не очень классных. Значит, смотрим. Из хорошего поездка, исполнение желания, подарок, хорошее настроение, да, то есть это плюсики прям такие классные. Ну, может быть, еще тайное свидание тоже можно к плюсу отнести, да, то есть для вас, допустим, готовится сюрприз, да, то есть тайная встреча какая-то. Минус. Разочарование, печаль. То есть вы чем-то можете быть разочарованы в этот день. Ну, тут сложно сказать. Подарком, ну, может быть, как вариант. Но если, допустим, плохих событий не выпадает, видите, не выпали там ни ссора, ни конфликт, да, какой-то, ни обман. Бывает так, что печаль не касается нас лично. Да, то есть, допустим, это происходит в мире, в стране, у соседки, у родственника, да, то есть, но не у вас. Поэтому, ну, как бы, да, вам историю рассказали, вы расстроились, конечно, но через 5 минут вы уже забыли об этом, да, то есть, возможно, в какой-то момент вы будете расстроены, но это быстро пройдет. Вот, бывает так, еще проигрывается. Вот такая информация для вас на пятницу. Благодарю за внимание и жду вас на своих новых видео.